Майстриня Ольга Зубок у нас у студії. Сьогодні дамо вам поради, як зробити ваш паспорт унікальним і не схожим ні на чий інший. Доброго дня, Оля! Здравствуйте, да? Будемо робити обгортку для паспорта, так? Да. Ось такі приклади у нас да. представлені. Угу. От можна зробити або веселеньку, або у зірочках. вже кожному як Сьогодні ми зробимо з вами э, немножко і э, морським. повіяло, будемо використовувати полосочку. Для этого нам необходимо сделать заготовку из переплетного картона. Промежуток здесь должен 10-10 миллиметров быть для того, чтобы у нас хорошо обложка входила. Потом потребуется нам синдепон и далее ну, расскажу декор. уже по ходу. Да, декор. Так. Для этого нам нужно, чтобы она у нас мягенькая была. Можно делать и не мягкую обложку. Это уже как кому нравится. Первый этап, мы приклеиваем. Зафиксируем синдипон да, чтобы он у нас не ерзал, более все крепенько там держалось. Клей можно использовать и как суперклей, гель-клей, по -клеевый пистолет, да, я да и клеевым пистолет тоже подойдет вот сюда. Заклеиваем. Да, если что-то лишнее, лучше его обрезать, потому что у нас. И сразу же проверяем, очень складается наша бортка. Да, конечно, на, на каждом этапе склеивания заготовки мы должны проверять, мы должны потянуть этот материал, он тянется, если где-то что-то вот. Берем вот таким вот образом, поправляем, чтобы он был везде у нас мягким. Далее нам необходимо определиться ткань. Вот у нас полоска будет, она находится вот так, либо вот так, это уже как бы кто как захочет прикладываем мы ее так. Перед этим нужно ткань прогладить, чтобы она была ровная, чтобы не было никаких складочек. Так. А потом мы уже не сможем ничего сделать. Ну, потом, да, потом будет клей, он может, он же воспламеняющийся, прогладить будет очень сложно. Так, сейчас мы проверим. Как И будем тек. приклеивать. Да, тоже важливо, проверить, чтобы наша обгортка закрывалась. Да, конечно, чтобы хватало ткани, вот тут у меня немножко много получилось, мы ее обрежем, потому что уголки могут получиться не совсем красивые. Вот. Мы с моего нового мастер-класса пам'ятаем, что загинаты на углах це найскладнейшее. Ну, не самое сложное, но требует определенного внимания, скажем так. Если когда мы синдипон приклеиваем, то это не особо важно. А здесь как бы желательно уделить особое внимание, потому что ну, изделие смотрится намного изящнее и красивее. Проклеиваем мы верх, верх и низ. Будем приклеивать сначала. И под захлебаем не дуже натягиваем ткань. Первый раз, когда мы первую сторону приклеиваем, не очень натягиваем, но желательно вот этот вот момент, вот именно хорошо его проклеить, чтобы когда оно сгибало, все было аккуратно, не отличишь от купленной обложки, чтобы все крепко приклеилось. Следующую сторону мы натягиваем уже смело, чтобы оно у нас нигде не топорщилось, не тянулось. Проверяем, чтобы складочек не оставалось. Також проклеюваємо хорошо серединку. До речі, на обгортках, які ми можемо купити, є така проблема, що обгортки або погано відкриваються, або не закриваються до кінця. Якщо ви будете робити ось таку обгортку власноруч, ніяких негараздів не буде. Вона дуже вільно відкривається, також і закривається. І, взагалі, дуже приємно на дотик. І якщо ще й тканина такого темного кольору, то не зіпсується. Ничего не станет. Да, она будет не маркой, а можно делать из кожи, из кожзамы. Это уже как бы по практичности. Просто есть люди, которые, вот ну, походила с одной обложечкой, уже как бы надоело, нужно сменить. Тогда можно вообще не заморачиваться, тканевую. Есть делают э, обложки, э, вот есть обложка силиконовая, и в нее уже вставляется непосредственно все украшение, картон. Ну, мне более по душе вот такая вот тканевая, она как-то вот ну домашняя, уютная такая вот, ты берешь. Да, и не стыдно показать свой паспорт, вне зависимости от фото в нем. Родители отвлеклись и не побачили, как их закопали. Сейчас я повторю. Так, я нагода еще раз поделиться. Да, у нас еще одна сторона есть. Необходимо вот этот вот остаток ткани наш завернуть под углом 90 градусов Сейчас не совсем. Вот. И натянуть если там что-то где-то ну не очень получилось натянули подправили либо ножницами либо руками ногтем чтобы быстро потому что ну, в зависимости от клея если клей быстро засыхает то у нас нет возможности долго поправлять ткань, якщо вона швидко. Так. Ще один варіант такої обгортки це ось цей представлений, коли усе прошите. Як да, ми є. бачимо, з усіх боків у нас і зверху, і знизу все прошите, а серединка знову ж таки замаскована. Ми не бачимо нічого. Ну, ми для естетичного декоруємо серединку. Далі нам необхідно у нас вот, ну, срединка будет видна, вот этот вот сгиб. И нам нужно задекорировать либо такой же тканью, либо куском картона, в общем, это уже на, на ваше усмотрение ткань. Мне кажется, если использовать, оно более гармонично будет, не будет выделяться. Вот. И когда оно при сгибании, бумага все равно имеет свойство сгибаться, гнуться, ломаться, заламываться. А ткань уже как бы Надежный такой товарищ, который нас не подведет и будет долго служить нам эта обложка. Але, на жаль, праты такую обкладинку не можно. Через те, что мы закоррестовываем по детали всередины. Ну да, да, в этом случае да. Если же у нас вот обложка, и где-то там нужно потереть, то в принципе возможно это все. Если декора мало, и он идет где-то у нас... Пятнышко там, не там, где бумага, то в принципе это ткань. Все возможно подтереть щеточкой. Так, вот. мы хорошо проклеиваем серединку, потому что это у нас будет скип. Мы загибаем обложку, выравниваем, чтобы она у нас все сгибалась ровненько в одну, в другую сторону, чтобы он был практичный такой со всех сторон. Далее нам потребуется уже как бы дизайнерский картон. Вот, я заранее подготовила кармашек. Кармашек сделала из обычной обложки. Для тетради она плотная, она тянется, в случае чего, если как бы немножко вот ну, есть тот момент, вот я прошивала, в другом варианте я проклеивала. Ну, как бы это уже на усмотрение мастера. Я кого Да. Ну, прошить, как бы более, мне кажется, надежно. Это уже наверняка. Главное не забудь и сделать эти карманчики. Да, да, потому что ну еще. заранее сделать. На одну сторону мы уже можем приклеить, а вторую сторону мы приклеивать не будем, потому что мы будем декорировать и чтобы потом закрыть весь все наши там ниточки, гвоздики, там смотря чем мы будем украшать. Думаю, мы не будем поспешать. Спочатку... Да. заднюю сторону мы как бы сегодня украшать не будем. Мы можем смело приклеивать по краю. Уголочки желательно, конечно, зафиксировать, чтобы они не топорщились. Может где-то клей не дополз туда. В любом случае можем подклеить, если что-то не выйдет. Конечно, это, это ручная работа. Если она у вас будет куплена у кого-то и потом нужно выклеить, вы тоже скажете смело, что вы приложили свою руку. Далее нам нужно украсить, ну так как это паспорт, это будет находиться в сумке всегда. Мне кажется, что украшение должно быть плоское и чтобы оно не цеплялось. И это уже богато у всего. Да, потому что, ну, оно красиво, хочется всегда по многому, чтобы было все много побольше. Ну, вот сегодня я как бы использовать буду вот так вот карточку. Ну, документ у нас здесь написан. И потом шнурочек немножко э, задействуем вот таким вот якорем подвеской. Морскую тематику. Да, ну подчеркнем немножко. И будет у нас такой вот шнурочек тоже как бы более-менее в морском стиле будет. Так. Про то, если мы делаем блокнот, например, мы можем уже декорировать, не боясь. Например, Ось у нас есть. Такая это блокнот, так или? Ну это больше как идет альбом для фотографий. Ну он такой же будет сберегаться в дома, тому можно не бояться. А да, если если да, если изделия, которые не будут переноситься, не будут, ну допустим, там, в сумках, в чемоданах возиться очень часто, то тогда, конечно, можно использовать объемные цветы, объемные какие-то элементы. То уже. Не страшно, она будет лежать и, ну, если как бы ребенок не отломает, потому что она все очень яркая, все интересное. Вот. Хорошо, мы проклеиваем уголочки, срединку. Далее есть у меня вот такой вот надпись непосредственно паспорт. Может мы ее приклеивать Да, мы ее будем приклеивать на подложку из бумаги потому что, ну, чтобы она у нас акцентировала свое внимание, что это непосредственно мой паспорт, чтобы все видели. Сначала проклеиваем основу, а потом сверху. Сначала, да, проклеиваем э, бумагу, на которую мы будем клеить, а потом будем приклеивать саму надпись. До речи, тут также мы видим, что у нас есть на одном варианте приклеенный такой паспорт, так? А на иншем варианте, ось тут с пташечками, тут О, прошиты. Там так уже строчка идет, да, там уже прошиты. Я подготовила для вас как бы так разные было, варианты, да. чтобы было видно, что mm -hmm. можно по-разному абсолютно. все зависит от вашей фантазии. Можно, если ну, нет непосредственно машинки швейной, то можно прошивать вручную. Девочки тоже делают, и это же тоже Прямо ценится. Быть, Желание, если есть, то сложности, как бы, это такая преграда, которую можно преодолеть. Так. Наступный этап, приклеим вообще сразу написание. надпись. надпись Здесь желательно поаккуратнее, потому что э, буквы, клей вылазит, кучу чего подправили. Если клей вылазит, то можно, допустим, там декоративной какой-то вот краской подкрасить, чтобы уже не акцентировалось внимание именно на клее. Далее берем шнур и как бы как хотите, в каком последовательности месте мы его будем вручную прошивать. Все-таки элементы будут також, так и пришить. Ну, да, можно по-разному да. Я просто хотела показать Что не только С техникой Можно все это делать Даже если у вас каких-то определенных Вещей нет То можно это все вручную Использовать буквально 2-3 стежка И оно уже у вас Все будет прочитано. До речи, сейчас наши глядачи Бачили на экране кулинарную книгу Яка також выглядит так чудово, что только не смачнейшие рецепты треба будет туда записывать. Ну, да, туда хочется бабушки на какие-то вот такие рецепты, которые семейные, да, вот, <laughs> потому что книга такая большая, весистая, хочется ее прям брать и каждый раз перелистывать, проверять какие-то вот рецепты. у нас складный процесс пришивания, да. Вот, потому что картон. Цубки. Ну, в этом плане ручная, конечно, прошивание немного сложное. Но зато в итоге у нас очень получится Все крепко. Если мы просто на приклеим, то шнурочек может убежать. Прикладываем трохи силы. И так, чтобы уже назавжди. Не было. Навсегда. Не знаю, но будем надеяться. А если ведируется, то можно дошить. Да. Ну, буквально 2-3 стежка мы здесь потом в середине Пусть зафиксируем, клеим. Да, наклеится у нас обло... декоративная сторона, обложечки. Вот такой, и оно все будет держаться, никуда не денется. Так, далее смотрим. Вот якорь у нас немного шитается. Для этого нам нужно зафиксировать его, называются гвоздики, такие вот называются братцы. Вот. для этого нам необходимо конечно можно и, и мужская да рука сила но если как бы ее нету, в не то приходится да здесь необходимо и, и фиксуем наш да зафиксируем чтобы он не шатался потому что а можно и залишить, если кто-то хочет. Ну, это да, это абсолютно, О, конечно, это вообще уже кому как захочется, у кого какой. Вот. С обратной стороны хорошо нужно их закрепить, чтобы они не топорщились. В итоге нам не прокололи бумагу. И крепим тут Топорщица он у нас будет, может он прибегать немножко, тоже как-то не нравится. Здесь мы Подрезаем. подрезаем чтобы она смотрелась как завершенная, завяжем ее И в принципе можно на этом и закончить. Так? А можно еще добавить каких-то деталей, если Да, конечно. Если вы, допустим, очень часто куда-то ездите, то можно какие-то вот свои там, допустим, ну, даже не знаю. Какие-то обрезки из других стран, с путешествий своих. То, что хотелось бы вам видеть каждый раз, когда вы достаете свой паспорт, если вы используете его очень часто. То тогда да, здесь уже абсолютно работает ваша фантазия. Завершальный этап. Приклеиваем другую частинку нашего паспорта. Да, И фиксируем. И теперь обгортка у нас... Вже закінчено, тож можемо, не боячись показати нашим глядачам, дуже швидко ми зробили, змайстрували таку красу. І тепер нікому не соромно показати свій паспорт, а навіть захочеться дістати його знову і знову і продемонструвати ось таку красу. З однієї сторони, от вона знутри. і з нутри. І серед час. є кармашки, а не не бойтесь, що паспорт не влезе все сделано на совесть. Так, і в нас залишається декілька хвилинок, щоб ще пороздивлятися ось таку красу. Наприклад, Оля, що це за блокнот? Ось Это... він також в такому ж стилі зроблений. Так, да, він вже літній, вже віє морем. Тут виходить протонірована кофе ручною бумага. Ось. Вот. Он идет на кольцах, сюда, чем хороши блокноты, альбомы на кольцах, что сюда можно дополнять вашими какими-то элементами, теми же какими-то билетами, записками, карточками, фотографиями тоже делают дырочки, и все это увеличивается, можно брать большего диаметра кольца, и будет у вас прям такая увесистая домашняя книга. Ну, это просто идет альбом, как бы. Там уже зависит от вашей фантазії. І від потреб. Для чого да. взагалі потрібно зробити? І поряд це також блокнотик. так? Да, це йде тоже кулінарна книга. А, це кулінарна книга, меня да, назвала не видно. Це маленька кулінарна книга, да, яку. Смелые листы. Ничем не задекорировано, нічого Простенько, щоб он, он не большой, тоже гладкий, как бы. При брать можна його брати з собою. Вот даже такая така вот есть закладочка від вілочки. З деталей складається взагалі уся робота. Так, чим більше маленьких таких дрібненьких деталей, тим робота, мабуть, виглядає краще. Но она не то чтобы лучше, но она, знаете, вот такая вот более интересная. Интересно, когда возьмешь работу, даже вот минималистическую, там, где совсем ничего, но все равно ты вот всматриваешься, всматриваешься в ткань, в детальки вот эти вот маленькие. Иногда посмотришь один раз на работу, что-то сразу в глаз упало, увидел, а потом берешь ее и начинаешь пересматривать, начинаешь замечать какие-то мелкие детали, которые ты не обращал внимания, как бы на них. При першому ну, Деталі це важлива. І з какой направленості ви тогда роботу, тоді вже как бы, деталі важны. Дуже дякую Олю за майстер-клас. Нашим глядачам, я нагадую, сьогодні у нас у студії була майстриня Ольга Зубок, як завжди, з дуже цікавими ідеями. Тож, нехай у вас завжди буде натхнення, експериментуйте, створюйте маленькі дрібнички і даруйте один одному гарний настрій. На сьогодні все. Прямо зараз для вас ще смачний сюжет. А наш эфир добег конца. До побачення.